السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. По милости Всевышнего Аллаха, сегодня начинает свою работу Джальса Саляна, ежегодный съезд Ахмадийской мусульманской общины в Великобритании. По милости Всевышнего Аллаха, прошло уже почти 40 лет, как здесь, в присутствии халифа общины, стала проводиться Джальса Саляна, ежегодный съезд Ахмадийской мусульманской общины в Великобритании. Местной общине сначала нужно было научиться подготовке к проведению столь массового мероприятия, и ради этого Хазрат IV халиф обетованного Мессии принимал личное участие в подготовке служителей. С этой же целью сюда также были приглашены опытные служители из Рабвы. В те времена ответственным офицером за проведение Джальсы Саляна был Чодри Хамидулла Сахиб, и он оказывал большую помощь в проведении этого мероприятия. Первая джальса в Великобритании в присутствии Хазрата IV халифа обетованного Мессии прошла в 1985 году. В 1984 году здесь также проходила Джальса Саляна, но в очень небольшом масштабе. Джальса Саляна в 1985 году была более масштабной. В ее работе приняло участие почти 5000 человек. Организаторы Джальсы Саляна в то время были обеспокоены тем, как им принять такое большое количество гостей. Теперь же, по милости Всевышнего Аллаха, количество участников ежегодных съездов молодежной и женской организации общины стало намного больше, чем гостей Джальсы Саляна в те времена, и они прекрасно организовывают свои мероприятия. В настоящее время Ахмадийская мусульманская община Великобритании обладает большим опытом проведения масштабных мероприятий. В этом году, по прошествии 3-4 лет, Джальса Саляна снова проводится в большом масштабе. Организаторы также были обеспокоены тем, что количество участников съезда может быть больше 40 тысяч человек. Они были обеспокоены тем, смогут ли они достойно принять столько гостей. Однако я надеюсь, что по милости Всевышнего Аллаха они прекрасно справятся с этим делом. Машаллах, не только взрослые, но и дети, которые родились здесь, выросли и достигли совершеннолетия, могут прекрасно справляться с возложенными на них обязанностями. В прошлое воскресенье я провел инспекцию и проверил подготовку общины к Джальсе Саляна. По милости Всевышнего Аллаха я увидел,
что каждый служитель и волонтер в каждом отделении очень хорошо подготовлен и знает свои обязанности. По милости Всевышнего Аллаха, после этого мои беспокойства по этому поводу были устранены. Если организаторы Джальсы Саляна и испытывают какое-то беспокойство по случаю большого перерыва в ее проведении, и что могут возникнуть какие-либо недостатки, то Всевышний Аллах, иншаллах, удалит все их волнения. Однако мы должны обратить свое внимание к впитыванию Его милостей, поскольку наши дела не совершаются из-за нашего разума или опыта, они совершаются исключительно по милости Всевышнего Аллаха. В своей прошлой пятничной проповеди, обратившись к служителям и волонтерам, я коротко разъяснил, что они должны выполнять свои обязанности, поступая согласно учению Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, с усердием и проявлением высокой нравственности, прося помощи у Всевышнего Аллаха в своих молитвах. И если вы будете поступать так, то Всевышний Аллах благословит вас. Вы бескорыстно предоставили себя для служения гостям Хазрата Обетованного Мессии мир ему, которые приезжают сюда только ради своей религии. Пользуясь случаем, я хочу еще раз обратиться к служителям. Выполняйте свои обязанности столько, сколько потребуется от вас, с таким же духом и страстью, с какой вы предоставили себя для этого служения. Выполняя свои обязанности служения гостям, вы не должны забывать и свои обязанности богослужения. Вы должны оберегать все свои молитвы. Пользуясь высокодуховной атмосферой Джальсы Саляна, вы должны стараться очищать себя. Не думайте, что вы достигли своей цели, только выполняя свои обязанности служения гостям. Без служения Богу наша цель не будет достигнута. Одним словом, все служители, и дети, и юноши, и взрослые, мужчины и женщины должны обратить внимание на выполнение своих обязанностей богослужения. Теперь я хочу сказать несколько слов гостям-участникам Джальсы Саляна. Каждый участник Джальсы Саляна должен держать в поле зрения то, что они не должны думать, что я говорю обо всем этом, лишь отдавая дань традиции. То есть я сказал, и они послушали, и этого стало для них достаточно. Нет, напротив, вы должны поступать согласно этому. Самым первым и важным является то, что каждый участник Джальсы Саляна должен помнить слова Хазрата Обетованного Мессии мир ему о том, что этот съезд не является обычным мирским собранием. Этот съезд имеет свою особую цель, и эта цель заключается в улучшении нашего духовного и нравственного состояния, а также в обретении знаний и в создании в своем сердце любви к Аллаху и к Его посланнику, мир ему и благословение Аллаха. Если мы будем иметь такие мысли в сердцах, то наше внимание не будет обращаться к мирским разговорам.
Если внимание не будет обращено к мирскому, то гости не будут замечать каких-либо недостатков в организации Джальсы Саляна. И если и возникнут какие-то недостатки со стороны организаторов или в организации Джальсы Саляна, то это не окажет никакого влияния на гостей, поскольку их цель заключается в улучшении своего духовного состояния и в обретении знаний. Мы сможем осуществить это, прослушав все программы и доклады Джальсы Саляна. Одним словом, во-первых, каждый участник Джальсы Саляна должен внимательно прослушать все программы Джальсы Саляна, не проводя попусту свое время, прогуливаясь туда-сюда. Между сессиями Джальсы Саляна есть перерывы для приема пищи, намаза и для встреч с родственниками и друзьями. Вы можете воспользоваться этой возможностью. Если у вас будет свободное время, то не проводите его только на базарах, а посетите выставку книг общины, которую организовал отдел общины по публикациям. Посетите также и другие выставки, организованные общиной, такие как Махзани Тасафир, обзор религий, таблих и выставку архивных материалов общины. Посетите их, и вы увеличите свои знания по истории и религии. Одним словом, постарайтесь повысить свой религиозный и интеллектуальный уровень, полностью оставив свои мирские хлопоты. В результате этого вы увеличите любовь и гармонию между собой. В таком случае вы не станете обращать внимание на недостатки в организации Джальсы Саляна. Между вами будет создана такая атмосфера любви, которая явит картину истинно верующих. В ином случае мы не сможем создать такую особую высокодуховную атмосферу, которая и является истинной целью Джальсы Саляна. Если не будет создана такая атмосфера, мы будем только все время искать недостатки и жаловаться. На таком грандиозном мероприятии и во временных постройках можно найти десятки недостатков и жалоб. Такие временные постройки не могут быть во всем совершенными. Можно найти такие недостатки, которые могут вызвать беспокойство. Например, в организации обеспечения людей пищей. Одним словом, в целом, там стараются создать всевозможные удобства для гостей. Они стараются, чтобы пища не заканчивалась и ее было в достатке. Служители обслуживают гостей, проявляя высокую нравственность. Тем не менее, иногда случается недостаток пищи или они не могут хорошо подать пищу гостям. В таких случаях, вместо того, чтобы выразить свое недовольство, принимайте извинения служителей от всей души. Какой пример в таких случаях показал Хазрат Обетованный Мессия мир ему? В связи с этим я представлю вашему вниманию одно событие из его жизни. Повествуется, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему находился в пути и был занят своим делом. По этой причине он не поужинал со всеми, когда кормили гостей. Служители подали ему пищу и спустя некоторое время убрали его посуду, не заметив, ужинал ли он или нет. Организаторы тоже не заметили, ел ли он или нет, поскольку он был очень занят.
Поздней ночью он почувствовал голод и спросил о еде. Узнав об этом, руки и ноги ответственных за еду людей задрожали, поскольку к тому времени вся пища закончилась. Они были очень сильно обеспокоены этим. В эту позднюю ночь были уже закрыты все базары, и было невозможно купить пищу. Каким-то образом Хазрат обетованный Мессия мир ему узнал, что пища закончилась, и что организаторы были обеспокоены тем, чтобы как можно быстрее приготовить для него пищу. Хазрат обетованный Мессия мир ему, обратившись к ним, сказал, что им не следует беспокоиться по этому поводу. Он сказал им: «Посмотрите, остались ли кусочки лепешек, и принесите их мне». Таким образом, он поел кусочки лепешек и этим успокоил организаторов. Повествующий рассказал: «Если бы Хузур повелел нам приготовить пищу, то это было бы для нас великой честью, и мы бы были горды тем, что служим Ему, в этом мы нашли бы благословение. Однако Хузур запретил нам это делать, думая о наших трудностях». Одним словом, вы должны всегда помнить об этом примере. Если пища будет предоставлена не вовремя, не следует проявлять недовольство и капризничать. Ешьте то, что вам подают. Иногда случается так, что подливы из картошки и мяса заканчиваются, и вместо этого готовят чечевицу, поскольку она готовится быстро, чтобы накормить ею гостей, и чтобы никто из них не остался голодным. И гостям следует есть это с удовольствием. Этим своим примером Хазрат обетованный Мессия мир ему научил нас тому, что не следует портить хлеб. Он знал, что после людей остаются куски лепешек, поэтому он и попросил их принести ему эти куски лепешек. Обращаясь к гостям, я также хочу сказать, что те, кто готовят лепешки, очень стараются, чтобы они были высокого качества. Но иногда они бывают немного недопеченными или немного подгоревшими. Но все равно не оставляйте их, кроме как в крайнем случае. Если и случается какой-то недостаток в приготовлении хлеба, не бросайте его. Здесь функционирует автоматическая линия по приготовлению лепешек, и служители проводят много времени и усердно работают на ней. Каждый год они улучшают работу этой линии. Гости также должны помнить о том, что служители не являются специалистами по приготовлению пищи и хлеба. Все они являются волонтерами. Все они владеют разными профессиями в жизни. Поэтому хвалите их за их искренность и страсть в добровольном служении. Проявляйте высокую мораль и хорошие манеры и встречайте друг друга с улыбкой. Проявление духа жертвенности является делом не только служителей, но и гости тоже должны обратить на это свое внимание. Если отсутствует высокая мораль и нравственность, то ничего не останется. Мир и спокойствие не могут воцариться лишь благодаря проявлению высокой морали служителей. Напротив, все участники Джальсы Саляна должны проявить высокую мораль и нравственность. На это должны обратить внимание все участники Джальсы.
и мужчины, и женщины. Я уже приводил хадис, в котором было сказано о том, что обращение с улыбкой тоже является частью веры и благодеянием, поэтому обратите на это пристальное внимание. Относительно проявления высокой нравственности, Хазрат Обетованный Мессия мир ему, наставляя гостей о том, какой уровень нравственности они должны проявлять, изрек: «Я говорю истину. Вера человека не будет истинной до тех пор, пока по возможности он не предпочет покой своего брата своему покою. Жалким будет мое состояние, если мой брат, будучи слабым и больным, будет лежать на земле, а я, несмотря на то, что здоров, буду лежать на кровати, и если я с сочувствием и любовью не уступлю ему место на своей кровати и не предпочту лежать на земле. Если мой брат болен и страдает от боли, то жалким будет мое состояние, если я буду спокойно спать вместо того, чтобы обеспечить его покой и по возможности ухаживать за ним. Также жалким будет мое состояние, если какой-то мой брат по религии по причине своего эгоизма грубо обошелся со мной, и я намеренно отвечу ему тем же. Напротив, я должен с терпением относиться к его словам, я должен, рыдая, молиться за него, поскольку он мой брат и он духовно болен. Если мой брат простой и не знающий человек, и если по этой причине он совершит ошибку, я не должен, выражая недовольство, злиться на него и насмехаться над ним, и не должен обвинять его с плохими намерениями. Все это относится к пути гибели. Никто не сможет стать истинно верующим, пока его сердце не смягчится, пока он не станет считать себя ниже всех, пока от него не удалятся все виды гордыни. Быть слугой народа – это признак того, чтобы стать тем, кому служат. Обращение со смирением и мягкостью с бедными – это признак того, чтобы быть принятым Богом. Отвечать добром на зло – это признак счастья. Удерживать себя от гнева и проявлять терпение, слыша ругань – это признак мужества. Это общие наставления для всех его последователей. Это основа нравственности, которую мы должны проявлять всегда и особенно во время Джальсы Саляна. Если мы будем поступать так в течение 3 дней, то постепенно мы привыкнем к этому и будем практиковать это в своей повседневной жизни при условии, если участник считает, что он принимает участие в Джальсе Саляна ради того, чтобы улучшить свою духовность и нравственность. Именно постоянство таких мыслей и создает прекрасное общество, в котором взаимно соблюдаются права друг друга. И ради этого они и должны принимать участие в Джальсе Саляна. Отдавать предпочтение своему брату перед собой – нелегкое дело. Это требует большого усердия. Поэтому и было сказано, что это связано с верой. Вера, в которой нет пожертвования и соблюдения прав людей, является недейственной. Всевышний Аллах не делает кого-то заслуживающим большой награды из-за мелочей. Напротив, Он награждает только того, кто развивается в усердии.
Соблюдение прав человека — это трудное дело. В связи с этим в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал: обязанности по отношению к Аллаху выполняются, однако очень трудно соблюдать права людей. Одним словом, в каждом из вас должна быть мысль о том, чтобы отдавать предпочтение своему брату перед собой. Если такая мысль зародится в каждом из нас, и если мы будем соблюдать права человека только ради обретения довольства Всевышнего Аллаха, то будет создано общество любви и милосердия. В таком случае недостаточно будет 3 дней джальсы Саляна для проявления любви и милосердия. Напротив, вся ваша жизнь должна стать примером проявления любви и милосердия. Какие прекрасные наставления дал Хазрат Обетованный Мессия мир ему для установления святого общества. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Жалким будет мое состояние, если я отвечу такими же грубыми словами, когда ко мне обращаются грубо. Необходимо молиться вместо того, чтобы отвечать грубостью на грубость». Такое общество желает установить принципы ислама. Это то общество, которое желал видеть Хазрат Обетованный Мессия мир ему в своих последователях. Как прекрасно он сказал: «Духовно болен тот, в ком присутствует зло. Исцелить его — моя обязанность». Это наставление не для того, чтобы улучшить только других, но и для того, чтобы улучшить себя. Более того, себя необходимо улучшать больше других. Человек может исцелять других от духовной болезни, если сам он чист от этой болезни. Одним словом, чтобы уберечь себя от этой болезни, человек должен остерегаться выискивать недостатки других людей. Он должен смягчать свое сердце ради других людей. Он должен избавиться от всякого рода высокомерия. Следовательно, к этому должны обратить свое внимание как служители джальсы Саляна, так и все ее участники. Если все эти 3 дня мы проведем в атмосфере, не обращая внимания на недостатки других, и обратим внимание на создание атмосферы мира и сочувствия по отношению друг к другу, мы достигнем истинной цели своего участия в джальсе Саляна. Иногда случается так, что из-за мелочей возникает ссора, которая приводит к тому, что ссора переходит в брань и драку. Если вы желаете создать такую атмосферу и не контролируете свои эмоции, вам будет лучше не принимать участие в джальсе Саляна. Также, если служители не в силах контролировать свои эмоции, то будет лучше им не служить. Больше всего жалуются на отделение по организации парковки и транспортного трафика. Места для парковок ограничены, они создаются в соответствии с количеством транспортных средств. В этом году, вероятно, будут трудности с парковкой в связи с большим количеством автомобилей. Гости должны быть послушны, если их отправляют в другие места для парковки. В целом, по милости Всевышнего Аллаха, члены нашей общины сотрудничают со служителями в этом деле благодаря своему воспитанию. Однако некоторые люди по своей натуре бывают вспыльчивыми, либо они думают, что если они поедут в другое место, они могут опоздать и не смогут вовремя принять участие в джальсе. Такие люди также должны подумать о том, что служители вынуждены так поступать. Если они заботятся о том, чтобы принять участие в программах джальсы Саляна, они должны приезжать заблаговременно. Что касается служителей, то они должны разъяснять гостям с любовью, вместо того, чтобы создавать конфликтные ситуации.
Пусть будет так, чтобы не возникло ни одного примера недолжного и грубого поведения. Пусть Всевышний Аллах одарит гостей возможностью не подвергаться любому испытанию служителей каждого отделения. Пусть Всевышний Аллах увеличит дух всех служителей. Пусть все эти 3 дня не будут посвящены лишь чтению поэм и стихотворений на тему любви и гармонии. Напротив, пусть все эти 3 дня воспитают нас таким образом, чтобы это создало в обществе атмосферу любви, милосердия и гармонии, которая является отличительной чертой поистине исламского общества. Хазрат обетованный Мессия мир ему многократно и в разных случаях обращал наше внимание к таким чистым мыслям, в которых присутствовали только благо и святость. В одном месте, обращая внимание гостей к их обязанностям и святым мыслям, он изрек: «Совершайте благо ради угождения Аллаху, обретения Его довольства и выполнения Его повелений. Несмотря на то, получите вы за это награду или нет. Ваша вера будет совершенна, если исчезнут мысли обрести награду». То есть у вас не должно быть такой мысли, что вы совершаете какое-либо дело ради обретения награды. Нет, напротив, вы должны совершать все дела только ради снискания довольства Всевышнего Аллаха. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Несомненно, это правда, что Всевышний Аллах не делает тщетным добродетель. Как он изрекает, воистину Аллах не теряет награды добродетельных. Однако совершающий добро не должен ожидать награды. Посмотрите, если какой-то гость приезжает сюда только для того, чтобы отдохнуть, напиться холодного щербета, либо поесть изысканной пищи, то он будет присутствовать здесь только ради этих вещей, в то время как обязанность принимающей стороны состоит в том, чтобы по возможности в ее гостеприимстве не было никаких недостатков по обеспечению гостей удобствами, и она делает это. Однако такие мысли гостей становятся для них самих причиной нанесения себе ущерба. Одним словом, каждый гость должен иметь такие мысли. Организация общины обеспечивает жильем тех гостей, у которых нет здесь родственников. Иногда они требуют таких вещей, выполнение которых невозможно. На таких больших мероприятиях невозможно обеспечить всеми удобствами. В целом люди относятся к этому с пониманием. 2 дня назад у меня была встреча с одной семьей. Они рассказали, что сообщили организаторам о своем прибытии задолго до начала Джальсы Саляна. Однако, по недоразумению, организаторы не смогли обеспечить их должным жильем. В результате они остановились у своих родственников, хотя дом их родственников маленький, и им пришлось постелить для них матрасы на полу. Принимающей стороне и гостям приходится проводить это время с трудом. Тем не менее, они были довольны тем, что принимают участие в Джальсе Саляна. Об этом они рассказывали мне с улыбкой, и то после того, как я спросил их об этом. У них не было никаких жалоб, и обычно все гости бывают такими. Иногда со мной встречаются гости, и зная их натуру, я думаю, что они не смогут жить в месте, предоставленном им общиной, но они с удовольствием живут там. Большинство из них бывают такими, но есть и такие, кто много жалуются. Если гости проводят эти дни с сердечной радостью только ради обретения довольства Всевышнего Аллаха, Всевышний Аллах награждает их иным образом. Здесь предоставляется жилье как в семейных палатках, так и в общих. Я думаю, что все они уже заполнились. И, вероятно, будет организовано другое жилье, где могут быть трудности, поэтому гости должны с удовольствием переносить эти трудности. Одним словом,
Обязанность принимающей стороны состоит в том, как сказал Хазрат обетованный Мессия мир ему, что она должна по возможности предоставить гостям удобства. Что касается гостей, то они должны с терпением относиться к незначительным трудностям, и Всевышний Аллах наградит их за это наилучшим образом. Они должны надеяться на Всевышнего Аллаха в этом деле и прилагать для этого усилия. Какое наставление давал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, для того, чтобы жить в мире и безопасности? Как создать атмосферу мира и безопасности в обществе? Как распространить мир и безопасность во всем мире? Повествуется, как однажды один человек пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и спросил, какое проявление ислама является наилучшим? Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил, кормить нуждающихся и приветствовать салямом приветствие мира всех, кого знаешь и кого не знаешь. Это прекрасное правило для установления любви, братства, мира и безопасности в обществе. Если это будет принято, то будет установлено общество, распространяющее мир и безопасность. В мире происходит множество беспорядков из-за того, что бедные становятся еще бедней. Существуют миллионы людей, которым не хватает хлеба даже на 2 приема пищи. Если у них есть хлеб, то нет жилья. Если есть жилье, то нет хлеба. Здесь, в Великобритании, тоже можно найти такие примеры, хотя Великобритания считается богатой страной. Хотя сейчас она не так богата, как раньше, но все равно по уровню жизни она находится выше сотен стран. Здесь на дорогах можно встретить тысячи людей и детей, которые не могут обеспечить себя хлебом из-за дороговизны. У них также нет жилья. Основное учение ислама учит кормить голодных. Пусть будет так, чтобы мусульмане поняли это учение и это правило. Пусть будет так, чтобы их правители выполняли свои обязанности по отношению к своему народу. Пусть будет так, чтобы вместо того, чтобы наполнять свою казну, они удовлетворяли потребности бедных и нуждающихся, и этим удалили беспокойство и несправедливость в обществе. В настоящее время беспокойство распространяется только из-за этого. Затем повествуется приветствовать всех. То, что я сказал выше, я сказал только для разъяснения этого. Ислам наставляет нас прививать обществу привычку приветствовать всех. Приветствовать не только на словах, но и от всего сердца. Если человек будет приветствовать других от всего сердца, то в нем будут присутствовать мысли о распространении мира и стремления к добру. Он будет стараться удалять трудности других людей и молиться за них. Одним словом, каждый мусульманин Ахмади в эти дни должен постараться не только распространять весть о мире и приветствовать друг друга, но и создать в себе добрые желания. Люди с удовольствием встречаются и приветствуют тех, кто приносит им пользу, а также тех, с которыми имеют хорошие отношения. Однако настоящий мир и безопасность будут установлены тогда, когда все обиды в сердцах людей будут удалены, и сердца будут молиться за мир и безопасность других людей. Одним словом, те, кто имеет обиды в своих сердцах, должны удалить их и постараться распространить послание о мире, пользуясь своим участием в Джальсе Саляна. Необходимо всегда распространять мир и безопасность в обществе. Пусть Всевышний Аллах одарит всех такой возможностью. Пусть атмосфера Джальсы Саляна во всем превратится в атмосферу мира и безопасности.
Пусть будет так, чтобы высокая нравственность и взаимное соблюдение прав стало постоянной частью вашей жизни. Я хочу обратить ваше внимание относительно некоторых вещей по организации Джальсы Саляна, которые должны соблюдать каждый участник. Во-первых, каждый из вас должен стараться внимательно слушать все программы Джальсы Саляна. Не должно быть так, что некоторые доклады прослушали, а другие нет. Об этом я уже говорил выше. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, не любил, когда слушали красноречивых докладчиков и не слушали других. Все докладчики готовят свои доклады с великим усердием. Каждый участник Джальсы Саляна должен стараться получить от них пользу и на духовном, и на интеллектуальном уровне. Кроме этого, в дни Джальсы Саляна уделяйте особое внимание поминанию Всевышнего Аллаха и произнесению Дуруд Шарифа. Мы находимся в месяце Мухаррам. Сегодня 10 число месяца Мухаррам, поэтому нужно уделить особое внимание произнесению Дуруд Шарифа. Мы должны произносить Дуруд Шариф с такими мыслями, чтобы Всевышний Аллах постоянно повышал статус и уровень посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, чтобы Всевышний Аллах одарил успехом и победой послания посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, чтобы Всевышний Аллах одарил его шариат вечностью и величием, чтобы мы обрели пользу от его молитв за его умму. Пусть Всевышний Аллах очистит его умму от всякой порчи. Сегодня мусульмане совершают все виды зла и преступлений якобы во имя Аллаха и его посланника, мир и благословения Аллаха да пребывают с ним, позоря этим ислам. Пусть Всевышний Аллах одарит их разумом, чтобы они приняли имама времени. В пятницу принимаются мольбы, поэтому в своих молитвах помните и об этом. В этот день, 10-го Мухаррама, так называемые мусульмане проявили жестокость в отношении духовного и физического потомства посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. И сейчас они проявляют такую же жестокость в отношении духовного потомства посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и его общины. Положение мусульман Ахмади в Пакистане ухудшилось. Со всех сторон противники стараются нанести им ущерб, при этом они утверждают, что совершают это из-за любви к посланнику Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Они говорят, что Ахмади, упаси Аллаха, оскорбляют посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Однако суть нашей веры заключается в нашей вере в печать пророков, мир и благословения Аллаха да пребывает с ним, и в его шариат. Истина состоит в том, что мы являемся теми, кто, отозвавшись на зов посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, уверовал в Хазрата Обетованного Мессию и обещанного Махди, мир ему. О том, каким высоким был уровень его самозабвенной любви к посланнику Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и как Всевышний Аллах вознаградил его за это, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, в одном месте сказал: «Однажды в течение длительного времени я произносил Дуруд Шариф. Я был погружен в призывание благословения на посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Я был уверен, что пути, ведущие ко Всевышнему Аллаху, очень тонкие, и они не могут быть достигнуты иначе, как посредством благородного пророка, мир и благословения Аллаха да пребывает с ним. Как об этом изрекает Всевышний Аллах: ищите средства приближения к Нему». Затем, спустя некоторое время, в видении я увидел, как один из водовозов зашел ко мне с внутренней, а другой с внешней дороги. Они несли на своих плечах бурдюки, наполненные светом. Они сказали мне: «Это награда в виде света за то, что ты призывал благословение на посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха». Такой была самозабвенная любовь посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и таким образом Всевышний Аллах вознаградил его. Одним словом, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, в разных местах выразил мысль о том, что все, что он обрел благодаря посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, благодаря произнесению Дуруд Шарифа, призывания благословения на посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и благодаря тому, что он растворился в любви к нему. Так что невозможно отделить его от Хазрата Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха.
Одним словом, в эти дни вместе с поминанием Всевышнего Аллаха уделяйте особое внимание произнесению Дуруд Шарифа. Да распространит Всевышний Аллах как можно скорее по всему миру те благословения, которые Он обещал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Во время работы Джальсы Саляна женщины должны объяснять своим детям, которые уже достигли возраста понимания, чтобы они молча слушали программу Джальсы. Воспитание, которое было привито с самого раннего детства, всегда сохраняется в умме. Те женщины, которые находятся в шатрах для детей, должны стараться слушать молча. Люди жалуются на то, что дети шумят меньше, чем сами женщины. Под предлогом, что они успокаивают детей, они сами больше разговаривают друг с другом. Они должны обратить на это особое внимание. Также в целях безопасности мужчины и женщины в шатрах должны быть очень внимательны. Это и является самым большим средством безопасности. Также внимательно читайте все наставления в брошюре Джальсы Саляна и поступайте согласно им. Пусть сделает Всевышний Аллах так, чтобы каждый участник обрел прекрасную пользу от этой Джальсы Саляна. Пусть Всевышний Аллах убережет каждого от всякого зла. Пусть Всевышний Аллах всегда проливает на нас дождь своих милостей и благословений. Аминь. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر